Двое на качелях – история любви мужчины и женщины. Драматическая, смешная, реальная. На сцене только он и она. Героиня Татьяны Арнгольц – Китель Моска. Живая, веселая, легко находящая общий язык с людьми, но одинокая. Она нуждается в ком-то, ищет взаимопонимания, поддержки, любви. Девушка страдает язвенной болезнью и отсутствием денег. Герой Григория Антипенко – Джерри Райан. Человек, потерявший себя, живущий с мыслью о самоубийстве. Он был вынужден уйти из семьи, в связи с чем сменил место жительства и остался без работы. Они случайно и вдруг становятся близкими людьми режиссер алексей Кирющенко сделал постановку в стиле ретро атмосфера 50-х годов прошлого века присутствует в музыке и в интерьере и говорит что это звонит не он, то девушка которую мы тут же перезванивает должно быть либо очень одиноко либо добрые души отсвечивали не в меру любопытно хороший приятель или простите надоедливая зануда в конце концов подождите неужели я ошиблась номером только я хочу понять что же в конце концов «Двое на качелях» – это классическая мелодрама, в которой нет глубоких нравоучений. Вместе с тем, это жизненная, знакомая каждому история любви. Постановка в трех действиях пришлась по душе Петропавловской публики. Вот я с удовольствием смотрю, мне интересно. Все что, все, что на сцене, все это из жизни. Ты ничего не придумаешь. Поэтому каждый смотрит, примеряет на себя. Где-то что-то встречается. Спектакль «Игра» вообще очень талантливая. И мы действительно являемся поклонниками. Э, это наши кумиры. Вообще я пришла, конечно, посмотреть Татьяну Аргольц. Но когда я увидела и ее сотрудника, как бы вместе они играют на сцене, то есть мне понравился больше даже мужчина. Григорий Антивенко. То есть как бы вот его игра меня заворожила. То есть смешно, э, так вот все просто. Живо. Закачающимися отношениями двух молодых людей петропавловцы без устали следили более двух часов. В зале был аншлаг. Из Петропавловска Московский современный театр «Антрепризы» отправился в Павлодар. Анна Куликова, Урал Амринов, Акпарат.